Второй стих. Как-то Юра этом, э, сказал э, фразу: Клон не может смеяться вечно. Ну, у меня родился такой стих. Клон не может смеяться вечно. Жизнь не цирк, да и время не Нет благодарных слушателей с криками «Браво!» Ис. Нет волшебника на шаре, что исполнить любой каприз. Клон не может смеяться вечно. Он всего лишь пешка в бешеной игре. Бог рисует аксиомы как жизнь надо, прожить на земле, законы Божьи клоун не нарушит, и вновь обрет, прозрение ключ, извергая смех, первородник, пойдет лечить колодцы душ. Клоун не может смеяться вечно, а не бывают грустные сны, смех душу сильно гложет, Вуалю печаль покрыли все дни, и пролетает птицами года волшебный мир, увы, не возвратится. С печальной грустинкой в глазах, Которный год ему не спится, Воспоминания при свете бронзовой люстры королями ангелов дарят покой. Как жаль, что не женился, и она и молодой. Сейчас один, душа моя стерта. смея с другим, я печалью. мой смех смерть, покрыть смертью вуали, этого не заметит никто. План не может смеяться вечно. Вот и вам еще одна печаль. На свете быстро, время быстро время быстротечно. Его никто вернуть не может. Жаль.

у нас с Машей по большей части всегда происходят ответки между другом, у меня есть стихотворение клоун тоже. оно написано даже Так, сейчас вспомню. Простите, пожалуйста. Я полон смеха и тоски. На каждый день себе я режиссер. Мне Слезы сладкие, шутки мне горькие. Я полон радости и девочки, хитер, я просто шут. И рвусь я на куски ради толпы бельмож, Лимонных дам готовых заплатить больше, чем рай. Надеюсь, что им душу я отдам. А по выступлению... А вечером в гримёрке, став с собой, Стирая нарисованные слезы, Я возвращаясь в этот мир скупой. Слепят монеты, коля, пальцы, розы, Я умоляю Бога каждый раз, когда стою пред входом на арену. Позволь мне быть собой, Хотя бы раз не дай поддаться творческому плену. Но в отражении рука наносит грим, лицо с улыбкой и некоторой опаской не говорит мой жизненный девиз. Пусть лицо плачет, но зато смеется мозг. Еще один коротенький стих... стихотворение, коротенькое. Я в последнее время начал интересоваться развитием духовным, благодаря тому, что побывал в прекрасном историческом магазинчике одном. Э -э, стихотворение будет не рифмованное, но я пытаюсь в него вкладывать какой-то смысл, давать поток. Э -э, стихотворение про капли дождя называется «Лететь». Лететь с невообразимых высот, словно птица, дарить себя ветром. Ощущать чистоту атмосферы, быть ее частью, признак и вовеки. Лететь, умножаясь в размерах, обретая свободу, подобно камню с высоты, Нести в себе никем не раскрытый смысл, быть добровольной жертвой. Ради всего и вся. Ради всего и вся. Ради всего и вся. Я закрываю глаза. Я растворюсь. Я разобьюсь. Я вознесусь и воскрес. Я растворюсь. Я разобьюсь. Я вознесусь, чтобы снова лететь. Сидела жан. Ты у нас все будешь сидеть. это такой стих, но вроде бы не, не депрессивный. Ну, <сёк> <сёк> «Гибнут Творцы» называется. Гибнут Творцы от водяры. Гибнут Творцы от иглы. Гибнут от суперударов несправедливой судьбы. Гибнут Творцы без надежды. Гибнут без веры они. Дарят им гибель невежды и монотонные дни. Гибнут Творцы безвозвратно. Гибнут в суеты. Жизнь так скучна и досадна, без сумасшедшей мечты, Без необъятных желаний Выразить мысль свою В час непрерывных питаний Где-то на самом краю. Как выкопаются по в Созданные для творцов, Души творцов не игрушки Серых простых подлецов. Муж, музыка шепчет о воле, Ритм отбивая в висках, Сопровождаются болью Строчки на белых листах. Будет весна удачам, И нам это знать не дано, Главная наша задача не опуститься на дно, выжить в томительной травли, гонений, обид, неутешительные сети, не потерять бодрый места. Сейчас соберется. Сейчас, сейчас пусть еще там два человека, да? Э, Настя, раз, два, и сколько еще, три вика. И ты тоже готовишься, Дима, а как же? Ты же Да, Молодец. Ти такой гарний туди фотографія, а я одна бачила, так напаха. Така коротенька до нашої сільської до нашої особистості. Ви знаєте, як я тебе втішаю? Цей світ не вмерть самоти, коли ще є вода для чаю. Велика купа книг, а ще потім. <плес> так, і вірш, в принципі, у мене, е, щоб сказати, що я великий поет, я взагалі не поет. Я більше люблю прозу писати, але щоб не навантажувати вас тим, я почитаю свій старий, дуже старий вірш. Чого ти чекаєш? Іди. Крізьливу пам'яті просто, не звертай уваги на сліди з рваним подихом. Крокуй, ось серце під ногами, То уваги не звертай на сльози, не повертайся біж сюди, не визведеш багнути росом. Тобі ж так легко по життю. Надій свою чергову маску, не змішуй щастя з люттю, придумай. Знову окрас. Знаєш, справді похав, де щастя при смерті буде. То в я відпускав, то щиро люди. Думаєш, роздиратиму, люди, падатиму на коліна, то піти, чортові люди, я тепер їм тим. Вір ще в Ми витишемо любов і скри. Ми витишемо любов і скри, і за перемог по чарі Від'єм серця моєї сили і літо зробимо за всіх щасливий. Ми повернемо краї, де течуть безкраї ріки де кожна квітка пахне особливо, де люд не може жити баскалини, Де сильне небо і колоски стріляли полонини. Ми проводимо любов до неї, України. Там щира пізні завдалена. І у кожної людини вирують почуття. Там воля, сила. І єдина для нас усіх земля, що зветься Україна. Дякую. <клухи> <клухи> Мені є одна знайома, я в неї як би писав історії, закінчити не можу. Е, е, ти схожа ну, на малу героїню мого улюбленого фільму. Здається, її звали Аліса. Вона любила подорожі в майбутнє. Її спокуслива таємниця ховалася в кутиках уст. Аліса шукала знайомий портал, щоб зробити мета ривок Кресла ті дерева піднялись високо, машина часу понад гілок, червоні ягоди, схожі на кнопки, що повернуть її до зірок. Вона не мала сумніву в силах. десь на місяці била рекорди. Стрибок надії не долетіли, земля на дотик, тверда і гостра. Її знайшли на краю лісосмуги. На животі вона тихо лежала. Були батьки, лікарі, знайомі. Машина часу висіла там сам. Мала містечкова лікарня дала притулок, взявши ціну. Вона не могла більше ходити, дивилася мовчки на сірі стіни. За рогом шаленіла дискотека, Збивались шалені ритми, вона дивилася крізь темні вікна. И хотелось просто выйти. Вот мы общаемся. Каждый вторник мы собираемся и на протяжении трех часов общаемся под его таким опекой, я бы так сказала. Вот. И вот когда-то у него был день рождения, мы собрали какие-то маленькие деньги и э, что купить, что купить, что подарить. И вдруг кто-то приходит и говорит, что ему нужны как раз сейчас три диска в болгарке. Вот. И, ну, купили эти три диска, но вот меня этот подарок так впечатлил, что родились вот такие стихи. Дело спорится у него, и сообщения нету за парки. Не хватает ему одного, трех дисков его болгарки. он тьмою ночной объят, Наведенья приятные и яркие, что на полке в кладовке лежат три диска к его болгарке. Он не ищет легких дорог, от работы бывает жарко. Он сегодня несет в свой черток три диска к его болгарке. Торты праздничные на столе. Не вмещаются в руки подарки. Есть ведь счастье на земле. Есть три диска. <свят> Это шедевр. <свят> Это шедевр. Пора читать казаки. Прочитаем два руси. Починим злера. Давай. <пару слов>, <плодис> Друзьян добили в крапликах вещу. Растут в саду, ведущие счастливы. Я сердце не самотен злюшу, упочатив пухание слюняных злеевах. Крапленых звезд, то музыка жива, светясь в промене первой любови. А у трояндах полюски слова, сполдающі у вірші знову й знову. Всі перші почуття, мови беріг, мов оберіг, сон мене не покидає. Хоч і все те троянд забути сніг. Розлуки більше у душі немає. Я про мене у серці напишу, Про чі любов, про музику і сливи. Троянди білі трапить про глищів. Све тремті, відучі і щасливі. Хто в цей час боронить на сході нашу Україну? Привіть, мій друже, ти тримайся там. Ти мужній хоробри. Вірю в тебе. У тебе вірить твоя сім'я, твоя земля і синє рідне небо. Хай весь дійде через вогонь і дим, До тебе долетить хесть слово щире. Прошу, ти тільки повернись живим і не втрачай надію в кращу віру. Бо правда є за нами, світлий час, вона все всяках має горить вогнями. Важко ходили згадуйте при нас. Ми з тобою душами і серцями, бо з нами Бог. Хай він тебе хранить, Чи за ті посіки з війною тривоги, пшенись лан і небо син блакить, ти принесеш країні перемогу. Єдині ми з тобою, ти наш брат, тебе від він ніколи не покине. За тебе будемо від діща стоять, як ти стоїш за нашу Україну. Ти гордість наша слава, Ти все знає. З тебе моляться, тебе кохають. З любов'ю пишу. Ну все, бувай. І бережи себе, тебе завжди. Thank you. Yeah.